Всем привет! С снова Раша. Папа, держите меня лайкой. Сегодня я вам расскажу одно стихотворение, которое называется Марс. Да, которое называется Марс. Марс пустынная планета, очень более лунные Его из за красного цвета. Назвали как бог войны. Это я говорил на празднике. Праздник 12 апреля прошел нормально, хорошо. По... Не... поддержите меня лайками, ставьте большие пальцы вверх. Даже ты сначала подготовься к видео. Мне Подписывайтесь на мой, на мой канал, даша точка ру Всем пока